В эфире «Голос культуры». Уважаемые жители и гости Красногвардейского района, 6 февраля в 14:00 в Центре культурного развития «Юбилейный» города Бирюч состоится 20-й районный фестиваль-конкурс патриотической песни и поэзии, посвященный Дню вывода советских войск из Республики Афганистан. Мы приглашаем всех принять участие в этом конкурсе. Входной билет зрителя 100 рублей. Возможно приобретение билета по пушкинской карте. Справки по телефону 3 28 50. Будем рады вас видеть.